Так, здравствуйте, дорогие друзья. Сегодня мы снова будем играть с вами в террариум. Сегодня мы будем с вами путешествовать по Кримзону. Я же сделал себе, собственно говоря, Кримзон. Ну вот сейчас. Извиняюсь за посторонние звуки. Goodbye. Goodbye. Гранаты — это самое эффективное оружие во всех биомах. Оно просто очень хорошо дамажит. Так. Ну-ка. Сказал, что на фарм. Сейчас буду отбиваться своим нафармленным оружием. Вот такие вот детеныши на нервы мне действуют. Вот так вот туда-сюда бегают. Так. Тихо. Ту ёлки-палки. Блин. Быстрее бежим. Ах ты, гад. Забыл то, что я тоже продамаживаюсь. Блин. Главное не... Так, сейчас я... Блин. У меня-то и хилки нету. Вот это да. Без хилки еще и в Кримзон ринулся. Так, ладно. Пошлите. Попробуем как-нибудь выжить. Кстати, сейчас объясню свой выбор Кримзона. Я выбрал Кримзон, потому что в хард-моде в Кримзоне можно выловить такой меч, как... Ну, в общем-то, меч крутой. Можно выловить. Ну, и это очень хорошее оружие для начала хард-мода. Поэтому я выбрал Кримзон. Ой-ё. Нет, пожалуйста. Да. Похоже, мы с вами не попутешествуем по Кримзону. Потому что я дебил, и я забыл взять с собой хоть какой-то, да, что-то для того, чтобы освещать путь. Боже мой. Ладно. В принципе, ничего страшного. Я в истерике. Еще и опять пол пробил. Ко мне до сих пор не заселились NPC. Что за несправедливость? Ко мне. Главное, лично ко мне. Вот. Ладно. Так, ладно. Что я могу сделать из такого геля?
Ничего интересного, да? Вы этого не видели. Погодите-ка. А если так сделать? Я гений. Да. Я взял и сделал себе каким-то образом совсем другое. Собственно, некоторые гели здесь ценятся лучше, чем некоторые. Так, ладно. Так, а ну-ка, ничего. Да что ж такое-то? Ладно. Так. Ну ладно. Что я еще смогу сделать сейчас? Кстати. Если... Так, ладно. Сейчас мы убьем. Что ж такое-то? Убивается. Смертный какой-то. Так, ладно. Кстати, я знаю хорошую игру по типу Terraria. Craft Legend. Рекомендую эту игру. Очень хорошая. Скачать можно в Play Market. Также Adventaria. Тоже по типу Terraria игра. Наверное, я всю серию буду говорить что-то. Так. Ну и, кстати, наверное, вы поняли, зачем я здесь вот такую вот штуку поставил. Ну, в общем-то, сейчас я вам объясню. Сквозь вот такое вот, сквозь какой-то блок можно кидать что-то. Допустим, вот я сквозь вот такие вот. И, допустим, дверь. Это и вот обычная стенка. Вот так вот. Для получения таких нужна обычная. Так. Ну, у меня сейчас нету дерева, но, в общем-то, обычная вот такая вот панелька. Кликайте один раз и получаете вот такую вот. Как я говорю, я немножко разбился. Ну, в общем-то, вот так вот как-то получилось. Ну и думаю, на этом даже можно закончить серию. Давайте-ка вот такую вот убьем. Так, я не понял. Вот. Чтобы побыстрее было надо. Вот. Ну и ладно. До свидания, дорогие друзья. Желаю вам всего наилучшего. И надеюсь, я засниму еще одну серию сегодня. До свидания.